центре города, особенно вот, магазин «Быттехника», «Фокстрот», АТБ. Надо что-то продумать с туалетами в центре города. Ну просто универмаг весь описали, банк описали. Ну, просто. Он работает только летом, 2 кабинки, а в зимний период там просто. Но если я хочу сказать, что писал уже в подъездах, он все равно он не придет в этот туалет, он будет писать в подъезде. Это уже, знаете, люди, это европейцы писают в подъездах, уже те, кто в Европе, понимаете? А те, которые сегодня правда в Европе, те ходят вот к нам на первый этаж в туалет, и сегодня туалет это для общественности. И мужской туалет, и, извините, и женский туалет, приходите, круглосуточно работает исполком и посещайте его, да. Дело в том, что я полгода или 7 месяцев назад давал обращение депутатское на имя Татьяны Петровны с просьбой рассмотреть вопрос о закупке биотуалета в город, потому что во время проведения мероприятий городских у нас нету биотуалетов. Я написала 5 туалетов купить. Вот. Честно, у нас есть это в бюджете, у меня сердце кровью обливается купить 5 биотуалетов. Это 50 тысяч гривен, я должна сегодня дать за биотуалет и обслуживание туалетов за одно мероприятие, я должна еще 10 тысяч гривен, каждое мероприятие. Это 1200 мне обойдутся эти биотуалеты. Я еще раз вам говорю, на первом этаже исполкома, мы когда проводим мероприятие, мы говорим, что все могут прийти, зайти в туалет на первом этаже исполкома. Там, видите, большой, на 3 человека мужской, на 3 человека женский. Сегодня вот стоит вопрос, либо, вот я скажу вам, сегодня у меня, либо мне купить сегодня еще холодильник для морга, где мне не хватает сегодня людей положить в морг. И сегодня люди сегодня умер, сегодня их хороним, потому что сегодня не хватает места в морге. Либо мне сегодня купить 5 биотуалетов. И вот я стою сегодня, мы с Курматинской говорит, да давай купим эти 5 биотуалетов. И я говорю Воропаеву, давайте лучше на эти деньги купим холодильник в морг. И давайте подумаем, что важнее. Я еще раз вам говорю, что сегодня туалеты есть в исполкоме на первом этаже. Они у нас общественные. У нас основные службы 2-й, 3-й, 4-й, 5-й этаж. Все люди, которые приходят на площадь, добро пожаловать, приходите. Мы на мероприятии туда покупаем и бумагу, и вешаем полотенечко, когда проходят мероприятия. Пусть заходят и пусть исправляют нужду. Но сегодня это решение, это есть. И мы сегодня не стесняемся, не боимся, что кто-то зайдет. На самоокупаемость. Пусть они берут деньги так, как берут вас. Ну, никакой туалет на самоокупаемости вы не соберете. Это должно пройти 20 по рублю, чтобы взять, должно 20 тысяч человек пройти. 20 тысяч. Где вы наберете столько людей? Что весь город гонять сюда по рублю, чтобы они собрали на 20 тысяч на содержание туалета. И сказать, мы строим, мы сейчас делаем туалет, но вы в обязательном порядке каждый должен прийти сходить на туалет. То это в лучшем случае там 1000-2000 пройдут людей за год. Да. Я считаю, что это вообще тему как бы можно и закрыть. Почему? Потому что, в принципе, у нас в центре 2 туалета есть, 4 кабинки. Я не знаю, и они, да, они платные, но сегодня, на сегодняшний день бесплатного уже ничего нет. То есть даже тот же самый биотуалет, он требует обслуживания. Как бы. Это не дешево. Поэтому, возможно, обратить внимание на ЖД вокзал. Но там же, опять-таки, на ЖД вокзале там должны быть туалеты, куда можно на самом здании, они есть. Поэтому я не знаю, в чем проблема там. Вот, честно говоря, гуляя с ребенком в центре, тут нет проблемы сходить в туалет. А вечером Исполком работает круглосуточно. Приходите, Олег Вячеславович. Да, заходите.